Золотистый ретривер лежал возле дороги 4 года, ожидая возвращения семьи, которая больше никогда не вернулась. Но когда сотрудник автозаправки решил помочь, случилось нечто неожиданное. Хотите узнать, что произошло? Тогда оставайтесь с нами. Джеймс недавно устроился на скромную пригородную заправку в Торонто, но не прошло и нескольких дней, как он начал замечать поблизости одинокую собаку с блестящей золотистой шерстью. Она появлялась в определенном месте рядом с дорогой и стояла там, наблюдая за машинами, которые приезжали и уезжали. Этот крепкий, но исхудавший пес занимал свою позицию весь день, несмотря на суету вокруг. Его глубокий и грустный взгляд всегда казался устремленным вдаль, как будто он ждал кого-то, кто так и не пришел. Однажды, во время перерыва на обед в помещении заправки, Джеймс решил задать вопрос, который вертелся у него в голове уже несколько дней. «Кто-нибудь что-то знает об этой собаке?» — спросил он, обращаясь к коллегам. Наступило неловкое молчание, а затем Эрик, самый старший сотрудник, почесал бороду и нахмурился, размышляя. Что ж, он был здесь, когда я начал работать, примерно 4 года назад. Он всегда стоит в одном и том же месте каждый день, вне зависимости от погоды. Я действительно не знаю причины. Возможно, кто-то бросил его здесь, и бедный пес до сих пор ждет, пока за ним вернутся. Ответ ошарашил Джеймса. Столько лет прошло, и никто не знает о нем ничего. Никто даже не попытался помочь. Ричард, еще один из работников, пожал плечами. Некоторые из нас пытались взять его домой, но он всегда возвращался, и мы также звонили в приюты, но он всегда убегал, когда они приезжали. Он не представляет опасности. Джеймс молчал, обдумывая новости. Мысль, что Чарли провел так много времени на улице, переживая суровые канадские зимы, разбивала ему сердце. Другие работники, несмотря на то, что они уже привыкли к присутствию Чарли, не могли не восхищаться решимостью Джеймса. В одно утро, когда солнце только вставало, Джеймс подошел к Чарли. Собака находилась в своей обычной позиции, ее глаза следили за движением машин. «Привет, друг», — мягко сказал мужчина, отходя на некоторое расстояние, чтобы не напугать животное. Чарли повернул к нему голову, его меланхоличный взгляд упал на молодого человека, но он не шелохнулся. В следующие дни Джеймс повторял этот ритуал с Чарли, разговаривая с ним и предлагая еду. Постепенно Чарли начал расслабляться в его присутствии. Однажды он протянул руку, и Чарли, после небольшой паузы, позволил Джеймсу погладить его за ушами. Это был маленький жест, но для собаки это означало дружбу. Оставшийся на долгое время в одиночестве пес, наконец, начал доверять человеку. В один вечер, после еще одной неудачной попытки забрать Чарли домой, Джеймс поделился историей Чарли в социальных сетях, о его постоянстве и верности. Он рассказал о том, как он пытался ему помочь, но Чарли, как верный пес, всегда возвращался на свою позицию на дороге. Вместе с текстом Джеймс добавил несколько фотографий Чарли, его золотистая шерсть сверкала на солнце, а его глаза были полны меланхолической надежды. Публикация начала набирать обороты. Люди были тронуты историей этого верного пса и стали все больше ее распространять. Отклики и комментарии, полные сочувствия и беспокойства, накапливались, но ничто не могло подготовить Джеймса к сообщению, которое он получил той ночью. Оно было от женщины, которая представилась соседкой бывших хозяев Чарли. Она узнала собаку по нескольким фотографиям. Стелла рассказала трагичную историю. Хозяева Чарли погибли в аварии на этой же дороге 4 года назад. Каким-то образом Чарли появился там, возможно, следуя за запахом. С тех пор он ждал их, надеясь на их возвращение.
Откровение ошеломило Джеймса. Мужчина читал это сообщение снова и снова, слова стучали в его сердце от грусти. Он посмотрел на Чарли, который уютно устроился рядом, и его золотистая шерсть сверкала под лунным светом. «Прости, друг», — прошептал он, гладя голову Чарли. Хотя он не мог вернуть его бывших хозяев, возможно, он мог сделать что-то еще для своего друга. На самом деле, именно Стелла однажды предложила подход, который он раньше не рассматривал. Возможно, Чарли должен закрыть эту главу своей жизни, так же, как и люди, предложила она. Бывшие хозяева Чарли похоронены на местном кладбище. Возможно, если привести Чарли туда, он поймет, что они больше не вернутся. Хотя идея показалась немного необычной, Джеймс счел ее логичной. В конце концов, у собак невероятно острое обоняние, и они очень чувствительны к своему окружению. Возможно, посетив могилу бывших хозяев, Чарли сможет каким-то образом почувствовать их присутствие на этом вечном покое. На следующий день Джеймс отправился с Чарли на местное кладбище. Они прошли между могилами, пока не добрались до места, указанного Стеллой. Джеймс опустился на колени у могилы, гладя Чарли и рассказывая ему, что это место захоронения его бывших хозяев. Чарли, казалось, все понял. Он стоял рядом с могилой долгое время, его нос слегка двигался, как будто он что-то чувствовал. Затем он медленно улегся рядом с могилой и начал плакать. Это был единственный способ выразить эмоции. Джеймс почувствовал трогательное отношение своего друга. «Ты самая верная собака, которую я знаю», — прошептал Джеймс. Они провели там весь день, в тишине, под тенью старых деревьев кладбища. К наступлению вечера Джеймс встал и помахал Чарли, указывая, что пора идти. На этот раз Чарли не вернулся на дорогу. Вместо этого он последовал за Джеймсом и впервые переступил порог двери в другой дом. Это было началом новой жизни для этого золотистого ретривера. Он нашел мир с прошлым и в то же время новую семью. Джеймс, в свою очередь, нашел друга, который продемонстрировал ценность верности. Хотя он никогда не забудет своих бывших хозяев, Чарли, наконец, смог закрыть эту больную главу своей жизни и начать новую, полную любви и заботы. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.